свои оставлю. Что с ними случится, я поставлю эти. Ну, у меня родители не то чтобы сильно участвовали, ну, типа, знаешь, процентов 10 стоимости мне докинули. Но как бы все равно консультироваться как бы нужно, все равно хочется, ну, важно же как окружающих людей. Аккуратненько, мокро. 90% времени мокро и темно тоже. Я говорю, ну в смысле мокро и темно, и чё? Очень редко бывает. Почему более такая всего, а вот туалет, Да, прям суетная. одно врез в рез, блядь, сделать. Ну, я даже не за штраф, понимаешь, у меня штраф такой нет. Ну, 700 тысяч. Теперь я-то все равно. Ну и то, видишь, не каждый раз. Она должна, типа, условно, накопить себе какой-то нагар и потом его сплевывать. Она прям сплевывает. Просто со стороны это смотрелось очень достойно. Да, там, говорят, на мотоцикле, блядь, там все. Вот было видео, которое снимается, там.
Пошла жара. Что он тебе сказал? Да ничего, я сам себе рассказал, говорю, извините за неудобство, ничего, Стас, он говорит, да нет, нормально все.